Любимая работа, активная жизнь и роль мамы. А что, если все это происходит в мире без звуков? Каково это быть мамой с отсутствием слуха, узнаем в сегодняшнем выпуске. Всем привет! Вы смотрите новый выпуск шоу «Супермама», программа, в которой мы рассказываем о женщинах с большой буквы. И сегодня у нас в гостях мама, которая имеет нарушение слуха, но несмотря на это ведет активный образ жизни и точно является супермамой Елена Лосик. Елена, здравствуйте! Здравствуйте. Расскажите, пожалуйста, немного о себе. У вас проблемы со слухом с детства? Я сама родилась в городе Несвиже. Родители мои хорошо слышат. У меня есть две сестры старшие. Я в семье самая младшая. Слух я потеряла в самом детстве. Болела. Возраст мне даже года не было. А родители уже потом заметили это, что я потеряла слух. И, да, естественно, они начали заниматься мной, возили в Москву по врачам всяким. Потом со временем поняли, что действительно у меня полностью нет слуха. И потом они уже начали искать специальные программы, по которым глухого, чтобы можно было глухого человека научить говорить, как-то адаптироваться в мире слышащих. Мои родители занимались мной по специальной системе, называется система Леонгард. Это очень, сложная система, которая позволяет так развить глухого ребенка, чтобы он мог говорить и как-то более-менее адаптироваться в мире слышащих. Это жестокая система, можно сказать так. Благодаря вот таким усилиям родителей я потом пошла учиться в массовую школу вместе со слышащими, отучилась, потом пошла учиться на зубного техника в колледже. Ого! И вот там уже были спецгруппы для глухих людей. И это был мой первый шаг в мир глухих. Все ребята были глухие, жестов я тогда не знала. Вот, и из этого пошло мое обучение жестовому языку и так дальше. А ваш муж, он слышащий человек? Муж, да, он меня хорошо слышит, да. И вот как-то так получилось, вы встретились, влюбились и узнали, что беременны. Это очень долгая история. У меня был очень неудачный период жизни. 3 года у меня никак не налаживалась личная жизнь. 3 года. И в один прекрасный момент я пришла на работу и понимаю, у меня все плохо. Я уже встала у окна. Погода, снег, метель. Я уже про себя как-то взмолилась. Думаю, Господи, пожалуйста, сделай что-нибудь. Я уже больше так не могу. И все, продолжаю работать. А в тот вечер у наших друзей был день рождения. За мной приехали друзья, и мы поехали за город. Села в машину, мы на одной машине поехали за город, это в сторону Витебска. Погода, метель, все. Я в телефоне сидела, да. И когда я садилась в машину, мне какой-то голос сказал: «Пристегнись». Я пристегнулась. И мы поехали. И все. А потом в момент, вот я смотрела в телефон, а потом смотрю, и все, вся жизнь мимо. Мама прощай, папа прощай, все, пока. Потому что встречная машина летела на нас. Столкнулись, машины в бумагу. Просыпаюсь, первым делом ногами шевелю, работают руки, работают. Смотрю на друга, живой. Что-то очень болит, тут непонятно что. Потом аппарата нету. Я уже, вот здесь аппарат лежал, я его обратно сделала. И тут люди вокруг машины открывают двери как могут. Там я уже вышла из машины, ой, болит что-то. Это потом уже выяснилось, что я получила перелом от ремня. Перелом. Туда-сюда, скорая помощь, все. Потом, понятное дело, надо было узнать там обстоятельства аварии, кто виновен, все.
Так вот, виновник — это мой муж. Серьезно? Да, вот так мы познакомились. Вот такая встреча получилась, ну, знаете, кажется, все плохо, но, блин, мы уже, сейчас скажу, 12 лет вместе. Ничего себе. На самом деле мы долго не могли зачать ребенка. Долго не могли зачать ребенка. И через какое-то время я уже даже потеряла надежду на это. Уже готова была, говорю мужу: Паша, найди себе нормальную девушку, другую девушку найди. Я уже строила карьеру, работу у себя. А потом уже стала председателем Минской областной организации общества глухих. И в этот момент, бац, беременна. Это было чудо, это был шок для нас. Это было неожиданно. Вот так мы узнали, у нас будет ребенок. А какие эмоции вот ваши? Помните тот день, когда узнали? Да, купила тест по-русски. У меня задержка была 3 дня, там я ощущала странные вкусы в еде. Было непонятно. Я думала, не может быть, не может быть. Я бессознательно не верила в это. На всякий случай купила тест по-русски. А потом смотрю, я была уверена, что там будет одна по-русски. Это всего лишь интервью. Смотрю, 2 по-русски. У меня дрожь пошла, мурашки. Я не поверила тому, что увидела. Я сразу написала мужу. Говорю: Паша, пишу, у нас пополнение в семье будет. А он пишет: что, еще одного хомяка купила? Но он понял, что случилось это. Не было ли вам страшно? Нет. Почему? Наоборот, это очень хотелось, очень хотелось. У вас не было, не знаю, страхов, сомнений, что из-за вашей глухоты вы можете не справиться с воспитанием ребенка? Ну, я немножко переживала по этому поводу, в том плане, что а как я буду общаться с маленьким ребенком, а как мы будем разговаривать вначале, а как я буду его понимать. Вот такие вот моменты. Но в целом я очень мужу благодарна, потому что после родов он очень сильно помогал мне. Ночью просыпался, когда надо, будил меня. Мне не нужно было спать сепаратом, мне намного легче было с ним. Вот он моей поддержкой был тогда, сразу после родов. А вот сам день родов, как вы контактировали с врачами? Были ли какие-то сложности по этому поводу? Когда ходила по врачам? Да. Все проходило как-то легко. Во-первых, без очереди. Самое главное. Беременных всех пропускали, как бы без очереди. Было намного легче. А с врачами, в принципе, были очень лояльные отношения, потому что все зависит от самого человека, как он себя преподнесет, там вежливо поздоровается, улыбнется, там здравствуйте. Если это будет так выражаться, врач абсолютно нормально воспримет это. А если у нас были недопонимания, немножко все врачи в основном старались, говорили по губам. У меня было, может, пару моментов, когда мне пришлось обращаться к переводчику жестового языка через телефон, если я не понимала. Очень тяжело было в ковид, когда все врачи были в маске. Вот это было проблемой. А вот сам день родов, когда рожали? Когда рожала, а там вся бригада понимала, они все были предупреждены о том, что я не слышу. Да, они были в курсе, и если что, показывали, помогали жестами, там все, там дыши, там все спокойно, все хорошо, там иногда снимали маску себя и говорили. Ну, это в Беларуси вы рожали, да? Да. Я просто не знала, что есть врачи, которые вот специально для глухонемых, глухих людей подбирали. Если человек совсем глухой и говорить не может, бывает, он вызывает переводчика, заранее договаривается с ним, они заранее договариваются на определенную дату, и глухая девушка может вместе с человеком, с переводчиком прийти к врачу, и уже на месте они вдвоем
бывают такие случаи. Вот первые дни в роддоме, как вы справлялись? Ну, было непривычно. Это жизнь до и после. Мгм. Одно дело, когда ребенок в животе, а другое дело, когда он уже родился. Я постоянно носила аппарат, чтобы услышать, когда он плакал, я слышала, как бы. Иногда мне помогала девушка, которая была со мной в палате. Она меня будила, говорила: вот, твой ребенок плачет. Спасибо, спасибо. Я подходила и, если надо, кормила, там, успокаивала, качала. Вот. У вас дочка. Дочка, да. Дочка. Вот как вы все-таки с ней общаетесь дома? Учите ли вы ее языку жестов? Да, она у меня очень выразительно говорит. У нее очень выразительная артикуляция. И да, я ее подучиваю жестом, мне так намного легче. Она понимает, что я не слышу. И она любит жесты даже, можно так сказать. Азбуку все полностью знает. Всегда мне говорит буквами, почти всегда. Вот. А когда она училась говорить, ну, когда возраст был 2 года, 3 года, ой, как я психовала, потому что я не понимала, что она говорит. Я не понимала, что она хочет. Потому что она говорит: Вика, я тебя не понимаю. Она пытается мне сказать и сама психует. Потому что пытается маме сказать, а мама ее не понимает. Вот я говорю: Вика, ну пальчиками покажи, что ты хочешь, пальчиками покажи. Тебя мама не слышит, покажи. И так у нас шел процесс, чтобы мы понимали друг друга. А в каком возрасте она начала учить язык жестов? 2 лет. 2 лет. Ну, например, если она хотела в туалет, я у нее спрашивала: ты в туалет? Она показывала: в туалет, да, в туалет. И потом она научилась. А потом, там, допустим, кушать хочу, кушать, да, пить, да. Вот. А в декрете вы были одни или из-за вашей особенности мужа отпустили? В декрете я была, в декрете, Одна. да. То есть нет никаких поблажек из-за особенности? Никаких поблажек не было. Давай, рожай, иди туда. А так поблажек таких не было. Ну, разве что реальные отношения, врачи. Что было самое сложное, вот и сейчас самое сложное в материнстве из-за вашей особенности? Понимать друг друга. Врачи. А сколько вашей дочке? Сколько лет? Да. Ей сейчас 8 лет. 8 лет. Наоборот, мне легче, когда у меня дочка хорошо слышит, потому что это наоборот, она мне уже помогает. Бывает такое, что мне кто-то звонит на телефон, а я поднять не могу, я, как бы, она мне помогает. Она поднимет трубку и спрашивает: да, что передать моей маме? Вот она и говорит, и передает, что надо. Это очень выручает. Бывает даже в магазине, там продавец что-то говорит на кассе, там даже там сколько, что я могу не слышать. А дочка мне сразу: мама, доставай 51 копейку. А все поняла, все так сразу, все по ходу. А вот в садике, в школе не было каких-то недопониманий или сложностей? В детском саду были очень хорошие воспитатели. Ну, как бы поблажек не было таких. Дочка ходила со всеми на равных. Ну, единственное, по телефону говорить не могла, там договариваться о чем-то. Но воспитатели все писали мне сообщения, звонили, писали. Они с пониманием относились к этому. Немного такой провокационный вопрос, неудобный вопрос. В подростковом возрасте дети часто начинают стесняться родителей. Не боитесь ли вы, что ваша дочь из-за вашей особенности может начать вас стесняться? Да, хороший вопрос. Я тоже чуть-чуть переживала из-за этого, потому что я слышала очень много историй от грустных мам. Вот в семьях, да, дети стесняли своих родителей. Ну, например, если родители приходили к ним в школу: мама, не показывай, мама, молчи, мама. Они даже, бывает, просили родителей: не приходи ко мне в школу, не надо, там не надо. Ну, а с моей дочкой пока, ну, вот повезло просто.
Оно наоборот гордится тем, что вот у меня мама не слышит, вот я знаю язык жестов, она говорит на жестом языке, оно наоборот подчеркивает это. И другие ребята с ее класса просят, оно учим на жестом, а кому-то она показывает, оно наоборот гордится этим. Мне так приятно. Ну, это говорит о правильном воспитании. Ну да, я надеюсь, что так. Как вы считаете, как наше общество современное воспринимает глухих, глухонемых родителей? В целом, в обществе в данный момент очень теперь положительно относятся к глухим людям, к родителям. Раньше было по-другому. А сейчас из-за того, что больше информации появилось, Инстаграм, там, интернет, там очень много информации, я уже вижу, что слышащие люди, общество стало намного более лояльно относиться к инвалидам по слуху. И не только, потому что они уже видят, начинают понимать, что это просто другой мир со своим языком. Я вспомнила случай, когда мы с мужем очень хотели детей, и мы пошли на прием к репродуктологу Века. И там врач. Я все справки собрала, все с таким пакетом документов пришла к ней. А она смотрит на справки, все, а потом замечает диагноз, что я не слышу. Она смотрит на меня, как? А вам разве можно иметь детей? У нас чуть скандал с ними случился. Мы же были в коридоре рядом, мы потом позвали заведующую, мы нормально с ней поговорили, все. Но после этого случая мне уже не хотелось этим заниматься, все. И был второй случай, когда Вика, моя дочка, 8 лет, уже выросла, мы с ней вместе пошли в поликлинику, а там женщина в возрасте, пожилая очень, в детской поликлинике, она тоже начинает мне давать советы. Вы знаете, вам детей больше не надо иметь. Я как бы у нее советов не прошу, я уже сижу молча. Она говорит, да вы же не слышите, вы понимаете, что ваш ребенок может не слышать. Я говорю, ну вот, перед вами ребенок, он нормально слышит. Это при дочери было? Да. В общем, это было 2 таких случая. Ну все, а в остальных случаях как бы общество очень лояльно относится к мужчинам. И наш заключительный вопрос, финальный. Кто в вашем понимании может быть супермамой? Супермама – это та, у которой много детей. Но, наверное, это не всегда так. Пусть даже один ребенок, 2, 3, но супермама – это та, которая умеет быть в гармонии сама с собой, быть спокойной, оставаться спокойной при каких-то обстоятельствах. И когда надо, она умеет включать холодную голову. Это очень важно, потому что это тяжело быть супермамой, потому что эмоции иногда выходят так. А еще супермама успевает следить за собой, ухаживать за собой, уделять себе внимание тоже мужу, ребенку, но и себе в первую очередь тоже. Потому что когда она ухаживает, следит за собой, саморазвивается, это уже есть самодостаточная женщина. Вот. А я знаю, вы работаете в автошколе. Да. Научились на зубного. Да. Как? Как так? Ну да, закончила на зубного техника, 7 лет отработала, а это такая работа ювелирная, там не пообщаюсь, там надо работать. Через какое-то время я поняла, что мне надо что-то менять. Параллельно ходила во дворец для глухих, занималась танцами, выступала на сцене, все. А уже во дворце меня позвали на работу. И там я уже работала на полставке методистом. Там писали сценарии, организовывали мероприятия. А потом я уже решила уволиться, перешла туда, потом в областной отдел, там где переводчики жестового языка, вела статистику, сколько у нас глухих по Минской области, по Минску. Вот, вела учет, стала председателем в областной организации. А в то же время к нам приходили глухие, спрашивали, а куда пойти учиться в автошколу для глухих? Нет, да. А у меня не было об этом информации. Куда? Не знаю.
Потом случайно к нам пришла директор автошколы, говорит, нам нужен переводчик автошколы. Ну, вот наши переводчики в областном отделе были, ну, давайте, вот ваша работа. Ну, все, они одну группу отучили, а мне тоже захотелось. Я уже потом спрашиваю, может, меня возьмете? А там сказали, ой, нет, мы боимся тебя взять, потому что ты слабослышащая. Нет. Ну ладно, хорошо. Я уже с мужем дома так и так слушаю. А он говорит, а поехали в автошколу, выбирай автошколу, сами договоримся. Поехали. Ну все, мы выбрали автошколу, поехали. Очень повезло с директором и его помощницей, которая там была. Они только отлично, давайте попробуем. Пошли навстречу. Тем более, что у меня были права. Тем более, что у меня было хорошее понимание. Психология. И там я прекрасно понимала, что я могу быть преподавателем в автошколе. И вот первая группа была уже вместе с преподавателем. Я рядом стояла, как бы переводила. Ну как переводила? Я на него смотрела, читала по губам и вот так переводила. А ребята в классе, были моменты, когда я его не понимала. А там девочка, которая слышала лучше меня, она мне подсказывала. Я, ой, спасибо. И уже дальше переводила. Вот так одну группу выпустили, а следующую группу уже вела я сама. Пошла на курсы преподавателей правил дорожного движения и до сих пор работаете? Да, до сих пор работаю, но уже эта работа как хобби. Потому что у меня есть основная работа. Основная работа это в организации по обжарке кофе. Сорса. Может быть, вы слышали, не знаю, но это очень вкусный кофе. Вот там, где работаю, на основную работу отвечаю за коллектив неслышащих. На полставки. А в свободное время автошкола. Вот так вот совмещаю одну работу с другой. Это очень здорово. Ну, надо успевать. Активно, да, активная жизнь у вас. Даже слишком. И как все успеть? Есть ваш секрет? Уделять себе внимание. Себе? Да. Не отдавать себя всю ребенку. Вот ребенок. Или мужу, там нет. Всего должно быть поровну. И себе в первую очередь. Потому что мама отдохнувшая, она всегда будет иметь энергию для своих детей и мужа. Вот если мама на первом месте, то кто на втором? Муж или ребенок? Поровну. Пополам. Елена, спасибо вам большое. Была очень интересная беседа. Вы определенно супермама для своего ребенка. И чтобы вы это всегда помнили, у нас есть для вас небольшой презент. Спасибо. Это вам. Спасибо. На этом у нас все. С вами была Ангелина Улич. Встретимся в следующем выпуске. Давайте посмотрим. Вы открываете. Смотрите, у нас есть женщины, девушки, многие из них мамы, которые делают продукцию, подарки для нашей героини. И вот одна из таких девушек сделала это специально для вас. Обалдеть. Открывайте. Какой сюрприз. Можете открыть, посмотреть. Обалдеть. Она изучила вас, посмотрела, чем вы занимаетесь. И вот тут есть такая подсказочка в виде машинки. Она снимается, машинка снимается, и можно будет носить просто как украшение. Ну, а на работу, в принципе, можно носить и с самой машинкой. Я так люблю. Боже мой, я так люблю такое. Угадала девушка? Я в шоке просто. И такой камень я очень люблю. Машинка снимается, ее можно снять и носить без машинки. Супер. Красота? Красота. Только это убрать, все убрать, это вообще будет. Тут есть еще. Вы делаете кофе. Вот как раз вам чай. Чай с добавкой. Да. Правильно, мне надо поменьше кофе пить.
Побольше чая. Он натуральный, там имбирь, мед. То, что Да, надо такой погодой. Я вижу. И наш такой традиционный подарок. Вау. Кружка с логотипом нашей программы, Обалдеть. чтобы все, кто приходит к вам в гости, видели, что перед ним сидит настоящая супермама. Супер, спасибо большое. Буду каждое утро на балконе сидеть, кофе пить с этой кружки. Только с этой. Будем следить за этим Супер. по сторис. Я просто в шоке. Вообще. Это все вам. Спасибо еще раз Вам большое за то, спасибо. что пришли к нам в гости, рассказали свою историю. Было очень приятно познакомиться.